Вас всех приветствую, друзья. Сегодня очень странное кино будет у нас. Как бы мы всегда сюда приходим для того, чтобы ознакомиться с кино, как с аудиовизуальным искусством, да. Но здесь будет кино именно про звук, как как концепцию. Фильм. Немножко о фильме я расскажу чуть-чуть попозже. Мы начнем с того, чтобы посмотрим, ну, проведем маленький такой экспериментик психологический. А... Сейчас, где тут у нас... Все сломалось. Давlar. Все сломалось. Тоже... Что делать? Что делать? Что делать? Ну все. Что-то я уже сломал. Давай следующий

Все люди делятся, в общем-то, на три типа. Первое – это аудиалы, второе – визуалы, третье – кинестетики. Кинестетики включают в себя также тех людей, которые акцент своего внимания ставят на запахе. Вот если вы услышали, какой, какой рельс объявляет откуда куда, значит, вы аудиал. И фильм, в общем-то, будет вот эту канву и, скажем так, описание своего видения именно для аудиалов более глубокого понимания звуков, шумов, мелодий, ну и так далее. Я специально оставил вот такой коротенький ролик для того, чтобы протестировать как бы аудиторию. И обычно это, эти ролики ставят психологи для того, чтобы понять, с кем они имеют дело. Человек, который ставит во главе внимания картинку, он будет смотреть вот все. Вот прям ощущения, да. Человек, который кинестетик, он будет ощущать тяжесть чемоданов, которые он тянет за собой. То есть, здесь вот, собраны все полностью и звук, и аудио, и личные переживания, которые ну, заходят через физиологию. По поводу аудиалов, да, скажем так, а, давайте следующий слайд. <laughs> У нас получается вот такой, ну я так его назвал громко, сенсорный рад. А... <свят> <свят> В середине мозг, да, и вокруг нас вот происходит множество информации. Нас так запрограммировала природа, что мы изначально природы охотники, у каждого охотника, ну из-за того, что мы социальные животные, охотники все разные. Кто-то лучше слышит, кто-то лучше видит кто-то лучше ощущает реальность по каким-то другим там, по запахам и так далее. Кстати, вот, вот этой вот штукой очень хорошо пользуются, например, цыганки, которые на рынках тормозят перехож... прохожих, да, они говорят как что. Типа, ай, дорогой, начинает говорить слова, Потом кто-то похлопывает по плечу Кто-то еще показывает какие-то цацкие, И в это время происходит сенсорная перегрузка Это самый простой вид гипноза Но опять же таки он работает только в определенном периоде Так как у нас альфа-ритмы Разве где-то в 90 минут И вот нужно переключение с одного этапа на другой, да, вот именно вот попасть в тот нужный момент. И обычно у человека на лице все эти вещи, они, ну, они видны, и нужно остановить прохожего именно в тот момент, когда он готов к сенсорной перегрузке. Ну, это такое отступление от лирики, да, дальше пойдем. Вот у нас обычная картина, как вот мы видим в программах, да, аудиальная аудиодорожка и вертикальные черточки это громкость. Ну, мы можем понять, что что-то звучит, что-то громче, что-то тише. Другой вариант представления звука, да, от низкого до высокого меняется частота. То есть мы, э, звук это механическая волна, да, но я не буду вдаваться в эти технические моменты, мне хотелось больше сосредоточить внимание на аспекты его восприятия. Если мы, например, на первом графике видим, что это какая-то, ну какой-то тон чистый, ну, вы, наверное, все слышали, как камертоны звучат, тут примерно вот такой вот да, звук. Дальше идут уже такие ломаные. Это уже примеси шумов, колебания и так далее. В конце это уже шум. Он беспорядочен. Вроде бы как беспорядочен. Но многие люди говорят, что там все-таки есть порядок. И на, э, на, эту тему даже сняли множество фильмов, где э, шумят, а белый шум, я помню, это, какой-то телевизор и в этом телевизоре происходят какие звучат какие-то голоса, то есть люди из вот этого непоряд... ненормированного графика что-то вычленяют для себя в сознании. Но опять же таки это вопрос восприятия самого слушателя. Ну с самого с самого древних времен у нас все человечество как бы пыталось сначала все шумы и звуки, которые оно слышит, как-то упорядочить скажем так, обуздать вот эту стихию. Я вот тут привел три картинки, это разные виды, ну вот здесь на самом деле это три картинки. Вот эти по диагонали, вторая и третья, это одна и та же нотная грамота, которая была изобретена в древней, ну, как бы известно, но они переняли это из от Древней Греции. Первая, это график, это наша на Киевской Руси, вот так вот раньше записывали песни. Ну, то есть проблема была какая, есть какая-то песня, она как-то звучит, ее нужно записать и как-то передать другому человеку, чтобы он ее исполнил. Для того чтобы э, написать, как, как, ну, описать ноты, просто над слогами вот такие вот знаки писали. Это, это чисто наша штука, я тоже сильно не буду удаваться. Четвертая картинка – это пентамузыка китайская. У нее там совершенно другая система. Там, короче, даже не буду это сильно вдаваться. Оно там все завязано на язычестве и на отдельно там философии 12 стихий. Там, в общем, это все сложно. У каждого из слушателя, где бы он ни находился, у него есть свое определенное чувство восприятия, да, картина восприятия. Ну, как вот есть, есть такая древняя пословица, что музыка в нашем голове создает пространство, в котором живут наши души. Мне она очень понравилась. Почему? Потому что музыка действительно создает пространство, но ну, пространство у каждого человека разное. Кто-то, если он визуал, то он как бы так не заморачивается сильно по музыке, он просто воспринимает музыку в виде эмоций. И потом возникает как бы двойная... Ну, как бы, у него дилемма такая, либо эта музыка заходит по эмоциональному состоянию, либо не заходит. Аудиалы немножко глубже смотрят. Обычно они просто так вычленяют, ну, в принципе, это, так скажем так, базовая, базовая грамота, как правильно слушать песни или как правильно слушать композицию. Да, ты берешь, сначала ее слушаешь просто... А потом разбиваешь композицию на инструменты. И каждый раз переслушиваешь, слушаешь только барабаны, или вот только бас-гитару, или там только клавишный. А потом уже, когда ты переслушал все инструменты по отдельности, ты складываешь у себя в голове и уже начинаешь выстраивать некую картину восприятия, что а, вот здесь вот, вот барабанчики были круто, а вот в этом месте хорошо играют. То есть уже возникает некий объем. Вот. У каждого человека, ну я так примерно схематически написал, а ну вот еще есть один из особенностей культурного восприятия музыки. Вот африканская это вообще отдельная история. Они также Люди разговаривают друг с другом, используя Все африканские языки основаны на высоких и good morning. it sounds like this. Ma -chi. Ma -chi. the word has a low sound and a high sound. it can also be said by a drum that can be both high and low sound. <coughs> thank you, mr. <Ms>. aise. <coughs> mr. aise has just told me. you are welcome. this small drum is used for sending messages. Вот продолжение этой же Идея понятна, то есть они используют барабаны в качестве международного языка. То есть, это Поэтому говорят, что вот у черного населения у них особое отношение к ритму. Да, оно особое, потому что оно запилено было в самой, в самой базе то есть с детства, они воспринимали это как средство передачи ну, типа невербальная коммуникация. Да? То есть это ну, как, как бы полувербальная, да, то есть все равно в звуках заплетены слова. Поэтому африканская культура именно музыкальная, это отдельный вообще, отдельный пласт. Когда они смеш... когда, ну, я считаю лично для себя, что когда она смешивается с европейской культурой, которая больше заточена на красивую мелодию и эмоции, то получается что-то интересное в том плане, что основа вроде бы как вербальная какая-то песня, да, и в то же время идет, ну, к, одному из такому я могу там причислить там Афробит, например, самый известный жанр джаза, джаза нигерийского, да. Есть такая группа швейцарская, называется «Профессор Гуасса». Это швейцарские консерватории, пацаны, там их очень много, там духовые инструменты и вокал африканский с барабанами. И когда ты просто слушаешь именно нигерийский, именно африканский джаз, он больше напоминает вот такую ритмику. Но когда подмешивается туда европейская традиция, это уже более сложное сочинение, уже более крутые, там, с аранжировками, все, в общем, все, как я люблю. Так, пойдем дальше. Как тут, как тут оно было? Я с пальцами не в ладах. Вот примерно так вот я изобразил схематически, как мы воспринимаем, как мы воспринимаем мелодию. Да. Самый первый вариант это простая ритмика. Ну, там, не знаю, по жанрам можно взять типа трансы, техно, вот что-то вот что такого. То есть есть определенный ритм, вокруг него все, все закручено. И добавление каких-то новых звуков, каких-то перепадов громче лишь. Второе, это такая как линейное восприятие. Где-то есть вход, где-то выход. И там что-то происходит. Вот, кстати, много людей, которые воспринимают линейную музыку, вот я очень много встречал, и они обычно... Третий вариант ну... — это восприятие секторальное. То, что я говорил вначале, то есть когда ты прослушиваешь музыку отдельно, инструменты, потом выбираешь, какой из этих инструментов тебе больше всего в данный момент времени нравится. Ну, лучше было бы представить в виде сферы, что ты находишься в какой-то сфере и выбираешь, как, что ты, на, на что ты ставишь акцент, да, там, на гитару, либо на барабаны, ну и так далее. Четвертый вариант это вот чисто для музыкантов, звукотехников, это я его назвал шестеренки. Да, это то есть люди, которые слушают музыку и уже представляют, как она сыграна. То есть, если человек гитарист, он слушает как звучит гитара, и сразу понимает, каким образом извлекаются те или иные звучания, те или иные аккорды, последовательность и так Гармонично, не гармонично. В общем, идею вы поняли. Ну а теперь о фильме. Сняли, сняли фильм два режиссера, Ула Симонсон и Йохан Нильсон. Они начали... Сам, сам фильм был задуман. Изначально он не задумался как фильм, это был просто снят шуточный ролик в 2001 году. Называлась музыка для одной квартиры и шести барабанщиков Идея была очень простая Какие-то ребята дожидаются, пока хозяева квартиры покинут Тихонечко взламывают и играют на все утро инвентаре, которые там только были Режиссеры этого ролика и все актеры, которые там были в 2001 году Они же здесь, вот в этом фильме, вот все один в один Команда все та же самая что интересно, этот фильм, он совместно французско-шведский. Французы выступили здесь как продюсеры, и они перед тем, как начать съемки, они обратились через своего шведского партнера в шведский институт кинематографии, и после долгих переговоров получили 10 миллионов крон на съемки этого фильма. Но это по нашим по нашим деньгам миллион долларов. <laughs> я подобрал тут все самые нестандартные, которые вот фотографии актеров, которые будут в этом фильме. Они, они там-то совершенно другие, я просто выбрал специально, чтобы они были такие какие-то чудные. Вот этот тот человек, вот на нем стоит остановиться. Вот это вот один из главных композиторов и подборщик звука в этом фильме, это бас-гитарист группы Roxette. Очень крутой чувак с музыкальным образованием. Там он, ну, согласно Википедии, он, прежде чем снимать фильм, он перебрал 26 тысяч разных звуков для того, чтобы гармонично их составить и чтобы из них получилась какая-то удобоваримая простая для понимания мелодия. Также все остальные музыканты – это они профессиональные музыканты. Кто-то барабанщик, кто-то ба контрабасист. Все они э, играют в данное время в крутых э, э, джазовых командах, фестивалях по всей Европе. Я не буду их всех упоминать, потому что это отдельный, отдельный это можно рассказывать очень долго. Э, вот этот это тут э, чувак очень крутой. У него есть на ютубе даже свои ролики по обучению игры на барабанах. То есть, тоже, тут все музыкально подкованы. Ну и в завершении скажу, что не только они додумались до того, чтобы извлечь звуки какие-то не инструментальные, да, и вывести То есть есть такая вот американская команда Blue Man Group Они тоже делают то же самое, но в виде шоу Вот так вот, для затравочки, чтобы понять, о чем речь То есть у них очень сильно развито шоу, и все эти инструменты в процессе шоу меняются, там они играют и на бочках, и на чем только. То есть идея скорее в том, чтобы использовать в качестве инструментов какие-то вещи, которые, ну, обыденные. Это вы все там дальше да, посмотрите. Да. А, теперь непосредственно хотел еще пару слов сказать о самой концепции фильма. Да, то есть это по сути своей акционизм. Не а, чем зашла эта картина? Да, тем, что здесь представлена как бы концепция того, что ну, человечество развивалось, оно был, пыталось упорядочить ноты, было составлено там октавы, семь нот, все это дело там музыкальный салфетжи, вот эта вся накрученность, скажем так, рациональная, для того, чтобы обуздать музыку, потом под каждый, ну, каждый народ создавал, создавал какой-то свой инструмент, который покрывал те или иные частоты, и потом эти инструменты сочетались, уже объединялись группы, оркестры, трио, квартет и так далее. Этот же фильм, он идет в противоход. Он говорит, что типа инструменты на самом деле все. И то есть мы будем вырабатывать концепцию, что мы играем на чем угодно, то есть на шумах, и при этом э, мы играем где хотим, а не там, где нам разрешают. Поэтому этот фильм, он такой немножко хулиганский. Э, и в этом, здесь есть такая концепция, как, бы полукриминальная, да, такая, ну, типа там сюжет закрученный, что есть определенные, есть люди, которые относятся к звуку не просто там, как что-то проехало мимо и прозвучало, а как некая единица для их творчества и самореализации. Ну, на этом у меня все. Пожалуйста, донатьте, не забывайте. Да, все, начинаем.